П'ятраз литовський політик політики, депутат Європарламенту. З нами на зв'язку. Наші вітання. Доброго дня. Вітаю вас. Ем, головні відмінності кандидатів: от тепер їх залишилося двоє: це пані Шимоніте, пан Наусєда. Ем, між чим і чим будуть тепер вибирати литовці? Да, на першому турі ми мали 8 кандидатів. Теперь имеем два кандидата. Это идущий свои обязанности президент и идущие свои обязанности премьер-министр. И я должен сказать, это, наверное, главная новость для Украины, что я не, не, предвижу никаких изменений, я бы сказал бы, в поддержке Украины. Она будет продолжаться. Эти два кандидата, они постоянно об этом говорили. У них не было расходство в мнениях я бы сказал бы по этому вопросу это полностью совпадало некоторые другие там из восьмерки имели свои своеобразные высказывания но они уже теперь дни игре то есть это хорошая новость и я предвижу что в принципе политика внешних связей внешней политики она будет менее изменчива то есть литва будет стоять на курс на курсе евроинтеграции на поддержки своего партнерства в НАТО и, конечно, полная поддержка, я бы сказал бы, без никаких условий Украины, поэтому это, наверное, будет и обсуждаться во втором туре, каким образом поддерживать Украину самым хорошим образом. Конечно, будет там, наверное, расходящиеся взгляды на внешнюю политику, но это менее влияет на наши связи с Украиной, поэтому я бы сказал бы, Це очень хороша которой з котрої поздравляю Спасибо, Хороша новина, але э, така висока активність на виборах, майже 60%, про що свідчить в Україні. Це свідчить про э, ну складний вибір, про те, коли багато людей вважають, що саме зараз потрібно віддати голос. Э, бо часто говорять нам, що коли активність низька, люди впевнені в завтрашньому дні їм э, вони не дуже переживають за вибори. Чому у вас так високо? Наверное, надо признаться, что мы живем во времена перемен, во времена многих вызовов и, я бы сказал, бы неопределенности, наверное, в среднесрочном, среднесрочном будущем. Поэтому это вызывал интерес у людей наблюдать за дискуссиями, за своими выборами. Я должен еще сказать, что мы в первом туре имели также референдум по двойному по двойному гражданству, который не собрал необходимого числа процентов, значит, он провалился, но все-таки активность, заинтересованность людей услышать что-то о, скажем так, о будущем, какие решения предлагаются властью, кандидатами, они, конечно, волнуют всех, поэтому я это объясняю, что От це внічна сріда, яка которая очень, очень определено, і э, призивала всіх прийти на вибори і сказати своє слово. Ви вже згадали про цей референдум. Там насправді був досить високий великий відсоток явки це 69%. Процентів, але все одно цей референдум вважається таким, що не відбувся. Чому такий високий поріг, високий відсоток був встановлений для того, щоб це вважалося легітимним? Ну і власне ось ця дискусія про подвійне громадянство. Чому вона зараз виникла? этот вопрос уже ми стараемся решить определенне час. Были Некоторые уже неудачи раньше. Это, кстати, второй референдум, который провалился по этому вопросу, по различной формулировке, наверное, изменения Конституции, но все-таки она не прошла тоже. У нас есть требование, установлено в Конституции, что некоторые постановления могут изменяться только больше чем половиной от всех избирателей в стране. А это очень высокий предел, я должен сказать. И хотя пришло много людей, больше чем 57% на, участвовало в референдуме, но этого не хватило. И, кстати, за высказалось около 76%, но этого не хватило, не собрало 50% от всего и, и, от всех избирателей в Литве. Но какой прогноз у вас далее? Чем это может эта история закончиться? Наверное, будем искать другие решения. Надо искать решения, которые могут быть приняты парламентом. Я не знаю, может быть, это будет и конституционный какой-нибудь закон. То есть три четверти будет требоваться на голосование. Но мы должны найти это решение, потому что нынешняя ситуация нам очень невыгодна. Мы каждый год теряем около тысячи своих значит, участников нашей республики, я бы сказал бы, да, это очень плохо, и мы должны найти это решение уже, наверное, путем определенного законодательства. Повертаючись до другого туру президентських виборів, ну фактично, ми маємо ситуацію, коли два проєвропейських, прозахідних кандидата вони кожен виступають зі своєю програмою. Та ем, головна суперечність, вона в чому може бути? От люди схиляючись мід, мі, мі, між одним і іншим кандидатом, або кандидатом і кандидаткою буде правильно сказати. Е, які для себе основні аргументи виділяють? Во-первых, нынешний президент, он не является членом никакой политической партии, он как бы вне политических таких игр, но, конечно, он является политиком государственного уровня. А вот премьер-министр, она является консерватором, консерваторы являются основной частью нынешней коалиции. И здесь, наверное, есть определенное расхождение во мнениях, как проводить социально-экономическую политику. Мы вот имеем определенные вопросы еще с, с реформой образования, как собрать так нужные деньги и большее финансирование на оборону страны. Мы уже вот 50. Тысяч, кстати, наших избирателей представили петицию, требуя, чтобы это, наши затраты от валового продукта составляли 4%. Это существенная, я бы сказал, общественная инициатива, которая имеет огромную поддержку в обществе. И как собрать эти деньги? Нужны ли новые налоги? Или, скажем так, идти на рынок и брать какие-то кредиты? долгосрочные кредиты, это все, наверное, уму постижимо, надо все обсуждать. И тут, наверное, есть определенные расхождения, но я бы сказал бы не такие, чтобы... Мінять ли названня Литвы или не мінять так такого уровня е е е е е е е вопроса не стоять на цих виборах. Ну фундаментальні питання ви вже давно вирішили, і це добра новина. Давайте не закінчувати. Дякую вам за те, що знайшли час. Яустрявічус <Armor> yeah, литовські політики, депутат Європарламенту, з нами на прямому зв'язку.